Ребят, всем привет! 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 Мы на канале Алиса. Мы на канале Лиса Алиса. И сегодня мы с Алисой и с Димой будем делать пиццу. Да. Делаем. Так, а с чего мы будем ее делать? Из пластилина плодов. Так, ну давайте, приступаем. Что у нас будет делать Алиса? Тесто. Тесто. А Дима у нас будет кусочки помидорчиков будет делать. Еще тебе понадобится. Так, Алиса раскатывает тесто. Дима у нас делает кусочки помидорчиков. А пицца у нас с чем будет, ребята? Помидорчиками. А колбаска будет в пицце? Да. А лучок? Да. Вот. Хорошо, ложи на тарелочку, Дима. Молодец. Первый помидорчик у нас готов. Надо 4. Ну, не знаю, сколько сделаешь, давай. Все зависит от тебя. Так, Алиса уже почти раскатала нам тесто. Сейчас мы вырежем форму. Пицца у нас же круглая должна быть? Да. Круглая, да. И может быть квадратный. Квадратная даже может быть? Я сделал один. Квадратную делал? А, один помидор сделал? Да. Молодец. Ты уже второй делаешь? Да, давно. Сейчас достану и вот это. Давай, Лиз, тебе помогу. Достаньте мне. Давай. Так, даже не могу. Дима у нас не может достать. Сейчас мы ее немножко подковыряем. Давай, Дима. Есть. Молодец. Второй помидор, кусочек у нас готов. Надо, я смогу только 4 делать. Давай. Все. Все, Люча, давай. Давай красный давай. Сейчас Алиса сделает, да, круглую формочку. Всё? Да, нажимай. Нет, Крепко-крепко. Еще надо. А, ну по бокам еще подраскатай. Сейчас мы еще чуть-чуть раскатаем. Давай мама поможет. Все, она у тебя сейчас уже порвется. Подожди. Все. Ой, порвал. У Димы уже какой помидор? Третий. Третий. Молодец. Достанешь сам? Угу. Молодец. Так, Вот еще. давай. Да все, там хватит, Дунь. Да. Давай. Хочу? Хорошо, нормально. Мама сама. Прижимай. Вот, достал. Молодец, ложи на тарелочку. Это наши помидоры будут. Мама. Так, убираем. Все это лишнее. Убирай. Все, доставай наше тесто. Молодец. Так, положим его вот сюда. Теперь мы делаем кетчуп. Бери красненький. Давай. Да, кетчуп у нас такой же, как помидоры. Кетчуп с чего делают? Ну, кто Из знает? красного. Из красного. Ну, а из чего? Из помидор. Кетчуп-то из А, помидор? что? Конечно. Побольше даже сейчас тебе дам. Тоненький кетчуп слоем. Мы ж тоненький мажем на пиццу. Такой же, да? Не, еще тоньше даже. Вообще прям тонюсенький прям надо. Не, давай такой же. Ну, давай такой же. Это была пицца красивая. Кетчупом же мы как обмазываем? Дима, ты как обмазываешь пиццу кетчупом? Тоненько? Угу. Тоненько, конечно. Ой, оттуда. А потом мы что будем? Потом на кетчуп мы что ложим? Колбаску. А лучок? Тоже. Да. Потом лучок мы положим? Беленький лучок. Давай, Лиз, помогу немножко. Угу. Так, у Димы уже какой там помидорчик идет? 4. 4, молодец. Все, хватит помидорки. Ты думаешь, хватит помидорчик? Угу. Может, Не еще хватит. парочку сделаем? Последний хочу. Давай, еще 2 давай делай помидорчика. Да, А то, ой. чтобы у нас пицца была повкуснее, да? Помидоры, они дают Вот сок. это сок возьму. Да, давай. А И что? потом сейчас сделаем помидорчики в кусочках, потом приступим к лучку. Все. Все, давай выдавливай. Сама. Угу. Вот такой у нас будет кетчуп. Ты сама все. Это я сделала учет.
Хорошо. Он- Лучок нам Да, еще да. потом, нам еще все равно нужен будет еще сырок. А я сделаю сыр. Да, мы сделаем такую овощную пиццу, правда? Угу. Просто помидорчики, лучок, ну и чуть-чуть колбаски, наверное, все-таки положим. Все, хватит. Так. Нам теперь еще белого? Вот я опять сделала. Вам белого? Все, сейчас нам нужен лучок. Все, Я делаю кетчупом мы наши... Я тоже хочу сделать лучок. Я хочу. Так, лучок мы будем делать. Давайте вместе будем делать. Давайте. Так, открываем вот эту так штучку нашу. Мама, садится уже. Так, давайте сюда. Опа, Побольше, подожди. да. Давайте еще туда. давай. Мам, помоги. Туда все делать. Сейчас, так, и что мы сделали? Мы уже сделали. Лучок. Так, помидоры Димочка сделал, лучок мы нарезали. Мы вот на такой вот специальной штучке его намололи. Сырок мы намололи. Сейчас Алиса у нас режет. Что ты, Алиса, режешь? Зелень. Зелень. Зелень, да? Да. Вот такая у нас будет пицца вегетарианская, правда? Да. Так, мы сделали корж с томатом. Ну и давайте сейчас мы будем все это дело посыпать. А это зачем? Это не зачем. Так, давайте. А долбанка. Берите лучок. Обсыпайте нашу пиццу лучком. Так. Вот так надо равномерненько, чтобы по всей пицце вот так вот лучок был. Вот так по краям, чтобы он был. Везде, везде, везде. Рассыпайте его. Я ломаю. Так, ломай лучок. Он немножко слипся, он всегда так лучок, да? Его надо как будто бы покрошить. Вот так. Давайте. Чтоб везде, чтобы нигде у нас местечка такого не было, где бы у нас лучка не было. Он же полезный. Да. Так, теперь мы ложим, давайте, нашу зелень. Сыпьте нашу зелень. Вот так вот. Тоже так по краям, чтобы она была. Давайте рассыпайте ее хорошо. Вот наша зелень. Все. Вот с этого вот. Теперь молодцы. вот Нет, теперь мы положим наши помидорчики. помидорчик тебе есть. Давайте ложите так как-нибудь сюда. Помидорки наши. Вот так. Теперь сводик. Подождите, сейчас мы их разложим аккуратно, надо, чтобы все у нас лежало. Все, мам. Ничего не накидано было, чтобы каждому помидорках досталось. В каждом кусочке, да? Да. Все, ну а теперь мы все засыпаем сыром. И что? Чем больше сыра, тем что? Красивее. Вкуснее. Красивее. Ну и красивее тоже. Ну и вкуснее, правда? Мгм. Ой, какая у нас получится пицца, обалдеть. Давайте Давай. тоже сырочек, чтобы так у нас везде равномерненько был. На. По краям не забудьте везде все положить. Не торопитесь, вы друг друга сейчас тут это, только все сметете тут спицы. Придется заново, да? Да, не торопитесь. Вот хватит. Ну, Вот и какой у пицца нас готова. Готова пицца. Пицца готова. Готова пицца. О, какая. Вам нравится А вот наша эти пицца? большие это шведчики. Ну, как наша пицца? Удалась? Да. Кого будем звать на пиццу? Гостей. Каких гостей будем звать? Бабу с дедом. Баба с дедом? И Саша. Ну ладно. Ну все, всем пока. Пока. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Все, пока.